Привет, с вами мистер Робби и сегодня у нас новый очередной выпуск. Сегодня я буду показывать свой новый домик. Э, как у меня на Банан Крафт, как у меня был э, то того вайпа когда еще, тогда был у меня, когда еще тогда, тогда был, короче, был у меня очень клевый домик, самый крутой на сервере. Ну и случился Вайп, и он и там даже был Вайп, ну да, не Вайп, а Варп. Ну сейчас я создал новый домик. Ну что? посмотрим. Вот, идем, идем. Вот так, вступаем. Вот такой у нас двор. Двор. Мы идем, идем. Вот здесь двери. Оп. Вот. Здесь руки. Вот так здесь. Идем. Я пока что кистартик. У меня вот такой новый скин. перчатки мне нравятся. Да. Вот так здесь. Вот такой потолок у нас прикольный. Так все сделано. Я думаю, что это там будет не хуже того, Кто у меня был. Я не знаю. Видели ли вы его? Нет, О, нет. может. Ну, короче. Вот так ой мой домик? Посмотрим в сторону. Вот. Так. Бог. Вот его. Мы строили с моим другом. И вот где-то э, пол, полчаса. Так вот такой у нас здесь есть такой, так как сказать. М -м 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 -м. Здесь, короче, можно прятать, прятаться, Подвалу. О, подвал. Здесь также есть такой, можно прятаться. Еще прятать такое. Кто хочет со мной поиграть, со мной жить в этом доме? Мой ник мистер. Коди, вот я напишу в чате 123, вот мой ник, Мара -раби. Подписывайся на мой канал, если наберется 8 лайков, то выйдет новая серия домика, как я строю домик на одиночной игре, как я строю домик, выйдет. Также нужно набрать 8 лайков. Подписываемся на канал. Ставим лайк. С вами был мистер Робби. Ну и всем пока.